Добрый день, дорогие львы! Добро пожаловать на мой канал, и это ваш гороскоп на март 2026 года. Да, друзья, присаживайтесь поудобнее, будем планировать этот яркий, интересный месяц для вас. У нас ретроградный Меркурий, полнолуние, либо лунное затмение 3 марта, заканчивается коридор затмений. У нас разворот Юпитера, новолуние в Рыбах и астрономический Новый год 20 марта, то есть это весеннее равноденствие. Март обещает быть интересным. Хочу поздравить вас с тем, что Нептун и Сатурн, буду называть это астрологическим языком, совершили ингрессию в знак Овна. И да, теперь у вас наступает благоприятный аспект Нептуна и Сатурна. То есть это гармоничный аспект. Сатурн будет 2 года с вами и способствовать всяческому вашему подъему, социальному росту, для того, чтобы у вас были деньги, для того, чтобы у вас была та должность, которую вы хотели, для того, чтобы у вас был тот фундамент жизни, и, недвижимость, квартира, оборот большой. То есть это про стабильность, это не эфемерные иллюзии, это то, во что вы вкладываетесь и получаете реальный финансовый результат. Не могу без романтики, потому что здесь и Нептун зашел в знак Овна, но он будет идти 13-14 лет по знаку Овна, поэтому здесь понимаете, какой разбег. Первая декада львов почувствует Нептун, ближайшие года 3-4, потом очередь второй декады, и только потом третья декада львов будут чувствовать. Понимаете, да, эту историю? Поэтому здесь быстрых нептунианских результатов не обещаю, но уже можно себе чего-то там визуализировать, представлять и силой мысли притягивать. Ну что, дорогие, у нас уже включился период ретроградного Меркурия с 26 февраля по 20 марта. Это больше, чем 3 недели у нас с вами. Он будет находиться в знаке Рыбы. Как он будет влиять на львов? Сейчас быстренько расскажу. Конечно же, максимально такое, хочу сразу сказать, что не будет какой-то демонизированный период, связанный с ретроградным Меркурием, потому что он в ретроградность входит в гармоничных аспектах с Венерой в соединении, в гармоничном аспекте с Ураном, поэтому здесь история такая, знаете, она достаточно активная, интересная будет. Опять же, будут возникать старые вопросики, старые прошлые вопросы, связанные с финансами, вопросы, которых вы однозначно уже думали про будущее, что же делать в будущем, потому что здесь аспект Урана, это наше будущее, да, поэтому что же делать в будущем, но опять же, ретроградный Меркурий будет идти по рыбам, это эмоциональный знак. И самый вот из основных таких негативных моментов могу сказать, что можно уходить в какие-то там иллюзии, разочарования, очарования. Поэтому здесь четко понимайте, как вы планируете этот месяц прожить. Не могу сказать, что он будет какой-то супер легкий и воздушный. Опять же, здесь нужно много чего делать и сделать. Но вот 3 марта Марс уходит из Водолея, перестает влиять на львов, и он долго будет на самом-то деле находиться в рыбах, поэтому не будет такого большого влияния на львов, только если через Солнце управитель будут определенные дни, когда он захочется вот так вот ярко, мощно и сильно включиться. Опять же, ретроградный Меркурий не даст каких-то таких сложностей и вопросов, которые не были у вас ранее. Будут возникать вопросы, связанные с коммуникацией, с кем бы договориться, где бы найти нужного человека для того, чтобы настроить как-то свое будущее, решить вопросы с работой. И я вам всячески говорю, что вот уже сейчас, в феврале, нужно это делать. Подключайте связи, подключайте коллективы, потому что у нас даже ретроградный Меркурий будет в гармоничном аспекте с Юпитером. А здесь, если вы договариваетесь, сейчас всем львам говорю, если вы договариваетесь,
то у вас получается тот самый социальный рост. У вас получается то самое расширение, тот самый масштаб вашей личности. Но опять же скажу, реалии 2026 года. Если вы оказались сейчас в поиске работы, и очень много таких людей сейчас, посмотрите даже комментарии на моем канале, очень много людей. Есть, конечно, те, кто работают на хорошей должности, в хорошо оплачиваемой работе, но им как-то в душе не очень то, что они бы совсем бы хотелось, да, как-то вот такая история. Но они думают, что где-то там лучше и интереснее и легче, нам же со всех утюгов это говорят, да, поэтому если вы слушаете это видео и прекрасно понимаете, что у вас в работе как минимум 4 из 5 хотелок закрываются, тогда стоит подумать, а зачем вам туда хочется, из-за какой такой легкости, да? Вот, потому что сейчас идет такое большое несоответствие на рынке труда, и здесь тоже эту историю нужно понимать. Ни в коем случае не про страхи, я вам говорю, не про страхи, нет. Хотя у львов и первой, и второй декады страхи будут одолевать. У львов первой декады завершает свой прогон Лилит по первой декаде Стрельца, поэтому страх роста, карьеры, большой популярности. Грубо говоря, вы где-то внутри думаете, что вы просто недостойны. С 20 марта эта мысль придет львам второй декады. Вы достойны, дорогие. Просто еще не подросли до этой мысли, не можете ее себе уверенно в голову положить, посадить, да, для того, чтобы понимать, что вы правда достойны, компетенции вашей хватает, просто вот здесь нужно стать увереннее. Ну, вот здесь с Сатурном очень получится за ближайшие 2 года всем львам стать увереннее в себе и понимать на самом-то деле, что вы не просто так вот где-то по земле ходите. Вот такая история. Период ретроградного Меркурия заставит нас договариваться, причем находить мудрость, уметь быть гибкими, подстраиваться под ситуации, уметь подстраиваться под черты характера разных людей, под ситуации, под моменты, удобные, неудобные. То есть как-то чувствовать интуитивно, когда нужно включиться и решать вот такие вопросы с карьерой. Вообще, пока Меркурий будет ретрограден, хорошо бы, потому что он все время будет в гармоничном аспекте с Юпитером. А это история, когда нужно понять, что вам хочется большой карьеры. И вот когда вы честно себе в этом признаетесь, вы примете решение, начнете реально действовать по-взрослому. Понимаете, о чем я говорю? До 11 марта эта история может быть такой плавающей, потому что 11 марта у нас Юпитер разворачивается из ретроградного движения. И тогда включится уже такой большой мощный подъем. Но сейчас же вы еще хотите сами с собой поторговаться. Понимаете, я о чем говорю? Не тратьте на это много времени. Пишите красиво, составляйте свое резюме, если вы собрались в какую-то новую должность, новое движение, новая работа, и оно у вас должно складываться хорошо. В легкости не обещаю. Хорошие места, сами прекрасно знаете, там есть очень приятная конкуренция, но по итогу-то этой конкуренции мы-то сами всегда понимаем, что мы-то тогда боролись с сильными конкурентами. Это и нам добавляет бонусов в самооценку. Понимаете, я о чем говорю? Будем взрослее и мудрее в этот период ретроградного Меркурия, и все у нас будет хорошо. 3 марта. 3 марта у нас выключается, точнее, коридор затмений. А, Это полнолуние в Деве, это лунное затмение 3 марта. На кого сложится хорошо? Потрясающе вообще это сложится на всех львов. Вот здесь вы должны начать прям таки очень мощно включаться, потому что Солнце, ваш управитель, и Луна в абсолютно вот в точных аспектах с Юпитером. Это желание роста, карьеры, расширения масштаба своей личности, потому что Юпитер сейчас идет по раку, а эта история связана как раз-таки расширение в семье, желание либо обзавестись ребенком, либо завести себе семью, с второй половинкой начать жить вместе. Либо же, если вы уже давно семья, здесь захочется расширения своих жилищных возможностей, да, то есть приобретение большей недвижимости. Очень хорошая история. И когда 30 июня 2026 года Юпитер перейдет в знак Льва, вот здесь, дорогие мои львы, вообще все станет еще больше, ярче и интереснее. Придет уже такая яркость, уверенность и радость. И я вам этого на самом-то деле желаю. Поэтому 3 марта не нужно сидеть в страхах, а будет желание сидеть в страхах, потому что Лилит еще в точных квадратурах к кармическим узлам, к Солнцу, Луне, к вашему правителю.
И здесь будет вот страшно позволить себе все то, что я говорила в начале видео, карьеру, статус, финансы, честно себе признаться, кто я. Потому что за последний там год, за зиму она была такой достаточно сложной, осень 2025 года, а у кого-то эти периоды длятся несколько лет. Понимаете, о чем я говорю? У кого-то эти периоды сейчас будут повторяться. 2020 год тоже. Не могу сказать, что будет очень простой, легкий и беззаботный март, потому что сейчас ситуация вообще в мире плюс-минус похожа на март 2020 года. И эмоциональная составляющая, когда люди друг друга не понимали, выходили из отношений. Вот это вот лилит стоит, да, это страхи, гордыня, наши пороки. То есть здесь в этом понимаете, о чем я говорю. Поэтому вот такие эмоции, они будут вас разделять. Не повторяйте своих ошибок, которые вы совершили весной 2020 года, потому что по истечении времени все-таки мы всегда говорим, что сами же не дотянули, не вырулили какой-то конфликт. Неважно, на работе он, в личной он жизни. Этот период ретроградного Меркурия договариваться и до последней своей эмоции, до последней своей обиды, ощущение быть на дне. То есть если у вас будут вот такие амплитуды настроений, ничего страшного. Со всеми бывает. Почему люди сейчас бросают на полпути? Потому что во всех социальных сетях говорят, что все так весело, радужно и задорно. Да? На самом-то деле никто не показывает свои настоящие эмоции. Поэтому здесь с кем не бывает. Поэтому здесь не натворите дел. Эмоциональный, в принципе, март. 3 числа полнолуние такое должно быть четкое, понятливая, рассудительная. Но опять же, льву не всегда хочется вот такую девью четкости верить. Постарайтесь побыть в этот день немножечко такими девами расчетливыми. Посмотрите, отделите эмоции, да, от вот действий. И решите, посмотрите на свою жизнь. И тогда все пойдет в совершенно другом ключе. Почему? У нас потом Солнце начинает активно двигаться, то есть ваш управитель начинает активно, медленно сдвигаться с ретроградным Меркурием, потом пододвигаться к Венере, которая в соединении с Нептуном и с Сатурном станут у нас к 20 марта. И к 20 марта у нас вот так, как будто по накатанной быстрее и быстрее, мощнее и мощнее накатывают вот так эмоции. Но опять же, для чего? Для принятия больших решений, для принятия больших действий. И если мы говорим по промежуточный такой этап, который у нас будет, да, то здесь, конечно же, движение карьеры вот как раз-таки с 1 по 11 марта вообще у всех львов будет желание такое принятия решения о своей карьере. От чего-то отказаться от своих каких-то слабостей, черствых черт характера, которые мешают вам двигаться вперед, такой какой-то закостенелых моментов, которые вас останавливают. Я не могу сказать, что там четкость, планомерность, даже занудство, да, обратная сторона ответственности, от этого нужно избавляться. Нет, нужно посмотреть рационально, зрело и посмотреть на ситуацию с разных сторон, потому что не всегда мы видим ситуацию вот как она есть. Мы же видим всегда со своей стороны. Поэтому чем гибкими вы будете в этом марте, тем меньше разочарования у вас будет. Вы будете видеть картину со всех сторон, и у вас получится, дорогие раки, и 1, и 2, и 3 декады. Вопросы какие? Большие, которые к 20 числу сходятся. Это связаны либо с получением какой-то должности, либо устройства на работу, на новую работу, хорошую, большую, мощную, да, где будет требоваться от вас очень много сил, мощных, дерзких, где нужно брать должность, где нужно прям впречься, можно это так сказать, да, либо это приобретение недвижимости, которую вы хотите, потому что у нас 19-20 марта такие мощные дни, а эта история, которая связана, новолуние в рыбах будет, там у нас соединение Солнца, Луна, два ваших управителя, с Сатурном и с Нептуном, которые в Овне, да, и 20 марта у нас весеннее равноденствие, два мощнейших дня, и вот к ним будут скатываться все сделки, все договорные истории, естественно, эмоции будут зашкаливать, вам хочется много, вам хочется сразу, не все может получиться сразу отложиться на конец марта, плюсом еще
еще у нас 11 марта разворачивается Юпитер, и вот здесь уже работа с карьерой пойдет быстрее, работа с приобретением недвижимости тоже даст такой больший толчок. Но опять же, к этому нужно принять решение. Если вы сидите, выбираете и не знаете, что вы хотите, вы, скорее всего, до конца марта вот так вот и выбираете. Понимаете, о чем я говорю? Здесь я никак и не смогу вас подвигнуть. Я лишь только говорю, что вы можете сделать и как не допустить какие-то минусовые моменты, которые вас тормозят. В любовных отношениях хороший период для того, чтобы их урегулировать. Опять же, это с 14 по 24 марта. Сейчас говорю это второй декаде Львов, потому что Венера будет находиться в квадратуре с Юпитером и влиять на вторую декаду Львов. Могут возникнуть ссоры, скандалы в любовных отношениях. Быстрый аспект после 25 марта вы вообще даже не вспомните, что там происходило. Скажете, зачем глупости какие-то были. На это были потрачены время просто так зря. В этот период, диапазон с 14 по 24, не тратьте деньги на глупости по прихоти. Постарайтесь сэкономить, потому что захочется на какие-то бренды потратить, веяние моды. Пройдет аспект, и вы скажете, зачем. Также это время неудачное для того, чтобы... То есть вот с этим желанием хотеть большего можно будет испортить свою репутацию. Понимаете, о чем я говорю? Поэтому будьте аккуратны в диалогах, которые вы ведете, будьте аккуратны в разговорах с людьми, потому что вот не перегните. Здесь главное не перегнуть. У львов первой декады могу сказать, что история связана с максимальной коммуникацией в этом марте и во второй его половине, в конце марта, так это вообще у львов первой декады должна быть максимальная коммуникация со всеми своими сделками, мощностями. Если вы устраиваетесь на работу, да-да и только да. То есть это должна быть должность больше. Это вы должны понимать, что сил вам нужно потратить больше. Если вы работаете в своем бизнесе, запускайте какой-то большой мощный проект, потому что здесь и Солнце с Сатурном в соединении с Нептуном с 20-х чисел марта, еще и в потрясающем аспекте с Ураном и Плутоном. Это большие деньги, это большие силы, большие проекты, влиятельные люди. Коммуницируйте, взаимодействуйте, а может быть и вы весь март будете строить вот эти все сделки, и оно у вас все получится в конце марта, понимаете? Приобретение недвижимости тоже сюда отлично ложится. Львы первой декады. Львы второй декады. Уже сказала, что у вас вторая половина марта. Не портите себе репутацию, не разрушайте отношения, не создавайте себе образ какой-то такой импульсивный. После 24-25 марта все станет проще, и вы будете активно действовать, двигаться вперед. Там уже и Меркурий не ретроградный, но Юпитер в абсолютно гармоничном аспекте с Марсом, движение вперед, рывок, толчок, активность, и будет вот так вот хорошо пройдет конец марта у вас тоже. Главное вот в середине месяца не испортить себе все. Понимаете, о чем я говорю? А так хотеть много, двигаться, делать, искать работу, искать себе ступень повыше, чтобы подняться. В начале марта начинайте вот эти наработки большие, мощные, классные. Все, что связано с Юпитером, уже говорила, поездки, командировки, улучшение качества своей жизни, комфорт, статус, в том числе переезд в благоприятный какой-то район города, в благоприятное место, жилплощадь. Тем не менее, расширение своей жизни, любой социальной, в личной жизни, в финансовой в том числе. Ни в коем случае не скажу ввязываться в какие-то там мошеннические схемы, вот эту всю историю убирайте. Нет, получится только традиционные истории, связанные со стабильным вот таким приходом регулярных денег. Но это должно быть что-то новое. Вы должны как-то думать по-новому, действовать по-новому, тогда получится. Львы третьей декады. Ох, львы третьей декады, вы у меня спросите, что? Ну вот здесь наступает как раз-таки к концу месяца у вас такой большой, мощный, интересный момент движения вперед в рост. Опять же, да, но смотрите, на вас влияет еще целый месяц март и вот апрель. Влияет Уран из Тельца. То есть это когда разрушаются какие-то старые истории, когда вы не можете себе позволить уже вот, как по-старому жить не получается, по-новому еще не можете.
Научитесь выстраивать, потому что я не могу сказать, что у вас вот нужно прожить весь этот месяц, и пока Уран не выйдет из Тельца в ожидании, что вот как-то оно само все решится. Нет, стройте. Потрясающий аспект на этот март, потому что здесь Солнце идет в гармоничном аспекте вообще в принципе с Юпитером. Это нужно переключить свой фокус внимания на расширение своей деятельности, своей жизни, работы, своих желаний, своих амбиций. То есть это расширить нужно свои амбиции, но они должны быть подкрепленные вашим опытом и действием. Понимаете, о чем я говорю? И вот здесь первая половина марта, она может быть такой немножечко скомканной, но опять же, включайтесь, двигайтесь вперед, и чем больше вы будете ускоряться, делать больше и планировать свое время, тем оно получится месяц продуктивнее. Получается, что вы будете просто перестраивать свою жизнь на новый лад. Второстепенно искать, например, работу, еще один проект, подключать что-то новое, развивать свое хобби тоже можно. Новая работа, параллельно можно что-то искать, ходить на собеседование. Про отношения. Хорошая история потянуть свои отношения и в начале месяца поговорить по душам о любви, договориться, решить какие-то сложные моменты, в которых раньше не могли решиться. В середине месяца хорошая история. Здесь и Солнце с Юпитером. Потрясающий аспект. И там Солнце начинает во второй половине месяца съезжаться с Нептуном и Сатурном. И при этом потрясающий аспект и с Плутоном и Ураном. То есть это усложняйте свою жизнь. То есть не должно быть у вас такое, что к концу месяца вы хотите от всего освободиться, расчистить шкафы, не знаю, уволиться с работы, выйти из отношений, и все у вас будет отлично, классно, и вы будете чувствовать себя хорошо. Нет, у вас очень много гармоничных аспектов на ваш управитель, где нужно в прямом смысле включаться и жить на максимум. Понять, что хорошо, по-старому не получилось как-то, либо я сейчас меняю вот здесь что-то, либо если уж совсем все себя изжило, тогда честно себе признавайтесь и идите в новое. Но не сидите просто, не ждите очень хорошие аспекты для того, чтобы зарабатывать деньги, начинать новый бизнес, менять что-то в отношениях, какие-то новые привычки вносить, да. Ну, либо если вы уже прям-таки расстались, тогда одевайте свой лучший наряд, костюм, и идите навстречу вашей будущей жизни. Вообще очень хорошая история и сделок с недвижимостью, и по работе, и контракты подписывать во второй половине месяца после 15 марта. Поэтому здесь, мои дорогие львы третьей декады, ни в коем случае не скажу вам сидеть, ждать, пока оно вот само. Вот такой гороскоп, мои дорогие львы. Если у вас остались вопросы, оставляйте в комментариях к этому видео. В режиме свободного времени я отвечу. Я желаю вам потрясающего марта. И я не обещаю в легкости, но если вы будете четко по-взрослому понимать, чего вы хотите, что вы в легкости уже наигрались, что детство для вас закончилось, и вы хотите уже не детские суммы, не детские результаты, вы хотите по-взрослому красиво и чувствовать себя ответственно и основательно, тогда берите планку выше. Только вы ее можете себе позволить. И я вам сказала, что вы ее можете позволить в этом месяце. Двигайтесь вперед и заявляйте о себе. В ближайшие 2 года это время наработать ту самоответственность и те самые почести, которые вы хотите. И Сатурн вам в этом поможет в гармоничном аспекте. Но для этого нужно делать. Вот такой гороскоп. Дорогие, спасибо, что досмотрели это видео до конца. Увидимся с вами в следующем ролике. Всего хорошего. Пока-пока.